Еще хочу отметить упаковку, ребят, что кажется, что это как коробка, да, но внутри есть полноценный пакет, в котором все также обозначено, как на коробке, то есть можно пользоваться и пакетом в дальнейшем. Ну, коробку, к сожалению, приходится выкидывать, но первоначальное впечатление при получении этого кофе только положительно. Коробочку сюда поставим. Вот, упаковка, соответственно, здесь